Вот. Ну, как бы попытаться, поэтому. Ну, пусть тогда мама, если что, нас позвонит. Ну, заговорятся. Вася, кончай бацилл, раскидывай свои кошачьи. а то у Макса тоже там. Че вот это? Тут будут потолки. А чем здесь так темно? Тут будут потолки. Понятно. Ну, по всем наблюдать, значит, что же играть с игрой не было. Значит, это Ну, конечно, не сразу нужно, постепенно не тянет. Вначале у нас был эконом-вариант. Сейчас по-быстренькому все сделаем. Ну, а потом я сейчас уже хочу Смотрели, что ту стрёмно кладовку, получается. дверь хоббитов полностью вырезать. Там же всякое бутербродное. Ну и КПН поставить. Я Матовое стекло. Я хочу. Ну, я планирую. Ну, что она не может отдельно хотеть, а потом это когда начнет реализовывать. Нет, ну тут тебя Просто ей подключат. посоветовали, прежде чем она захотела. Она при этом Нет, сказала, ну да, что да ну, посоветовали. стрёмно. А теперь она уже хочет. Нет,